Так, приехала к нам тут Эпика. Оставили ее. Говорят, пацаны, говорит, послушайте, говорит, что-то звук какой-то, говорит, непонятный появился в автомобиле. Ну так, визуально сейчас, Жень, подожди, масло проверим. Масло почти минимум, но есть на щупе. Так вроде бы, ну, клапанная крышка чуть-чуть потеет. Что там за звук? Ну-ка, заводи. Вот с таким он звуком, говорит, еще ехал, наверное, километра полтора-два. Пусть поработает, послушаем. А? Что зарядка? Нету зарядки? А до этого, кстати, этот парень позвонил, говорил, ну, печка не работает. Работает печка. Что-то звучок мне этот не нравится в этом автомобиле. Ну, судя по всему, здесь мотору пришел кирдык. Мы клиенту как бы озвучивали это, мы уже заводили. Все, он сказал, что будет заказывать контрактный мотор сюда. Сейчас приедет сюда контрактник, я вам покажу, что за мотор. Будем его вскрывать, перебирать. Что там, Жек? Тут подозрительный, да, Жень, стук? Вот где-то как вот там вот. Не поймешь. А? Не понял. Да сейчас заглушим. Как-то он с той стороны бьет. Ну, в общем, вот так вот это выглядит все. Ну, усы, Жень.